Привет, это я, Рома Птицын и моя Света. А это родители, бабушка, дед. Все рады за нас и ждут внуков. Но мы не хотим, без детей нам прикольнее. А это мы через 30 лет. Без родителей, бабушек, дедушек и без детей. Похоже, Птицыным конец? Стоп, мы передумали. Птицыных должно быть много. Вот теперь прикольно. Дети — это счастье. Год семьи на ТНТ.